Всем привет, ребята, и сегодня я буду играть в игру Дробилка. Знаете ли, она меня за это засут, наверное, то, что это будет дебил, который снимает игры ВКонтакте. Ну, в общем-то, да, вот такая вот ВК-игра Ой, Друзья считают, что ладно, давайте просто будем их разрезать. Я наткнулся на него просто случайно там. Просто, знаете, <laughs> просматривал страницу одну. Владимир Путин. Сейчас, подождите. Вот он. Ну, в общем-то, это там. Ну, смотрел лайки, оставляю. И, в общем-то, там один парень оставил лайк, и я зашел к нему на страницу, он... у него там стоит пост, типа, никто меня не победит, у меня 7000 очков. Ну, сейчас мы это посмотрим. Я в него поиграл немного, но очень мало. Очень мало. А, просто хедшот. Критикал хедшот. Просто идеального, просто О, вы просто видели, Это как бумерангом занятит. Как... Эй! Почему? Какого, какого хрена, слушайте? Да ну! Да ну как так? Да ну! Невозможно такое вообще-то. Уиграем вот. Мне же... дали достижение геймер. Да, геймер. <и> <и> ну три косаре, ребята, это нормально, мне кажется. Да. Да, абсолютно нормально. Ну да, разрезал кашу. как-то странно звучит разведенным красным. ладно. Mm, да! Я, наверное, не наберу 7000 очков. Наверное. А через... Минуты через две я закончу запись. Потому что у меня нет сил играть. Хотите, конечно, поиграть. Да. Я вас не буду осуждать.

Да, кстати, я из своих друзей в этой игре на первом месте. Да. Блять, ты старый. Эй. Вау, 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 бомба, аккуратней Эй, да. Плюс одна жизнь. Здесь есть также голубой человечек, который дает слово Мо. <свистит> <свистит> Ладно, в общем-то, ребята, думаю, на этом можно заканчивать. Да, вот такая вот игра. Кстати, почему этого человечка нельзя рассказать? Жаль, конечно. Здесь еще есть ужасная музыка. Ах, я не знаю, нормально. Да, звуки какие-то. Оу. Звук пробежал. Боже мой, звук пробежал. <свист> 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 ну, в общем-то, вот такая вот игра. Пока, ребят.